Привет, ютубцы! Ну вот, сегодня уже 3 мая, третий день мая, праздников. Праздничных дней. Да, праздников, я и говорю. И так что мы отдыхаем, вы отдыхаете, Леша мой тоже отдыхает. И сегодня он сделает вам вместе со мной новый фильм. Новый фильм про птичек, красивых птичек. Посмотрите, ребята, вам очень понравится. И не надо не ходить ни в лес, никуда. Вы у себя в телефоне или на компьютере посмотрите это видео, и вам будет очень-очень интересно и познавательно. Ну все, смотрите фильм. Леша приветствует вас. Пока. Где? Дай поесть. Сфотографировал. Чем ты выбрал? Вон, видишь, в углу? Угу. Что хочешь? Как дела, Кося? Как дела? Кокос? Кося, отведи. Кокос, пока. Ну что, посмотрели фильм?
Вам понравился? Да, интересный фильм, познавательный, красивые птички, особенно попугай. Ну вот, ребятки, смотрите, Лешу и деда жжет. И празднуйте майские праздники, отмечайте. Погода, правда, у нас вот в Москве не очень хорошая сегодня. Сегодня пасмурно. Вот видите, посмотрите, какая погода у нас пасмурно. Дождичек моросит. Но не знаю, какая у вас погода. Ну, я думаю, что у вас хорошая. Идите на природу, на рыбалку. Сейчас рыбалка, ребята, великолепная. Ловится щука. Ух, такая вот большая, прибольшая. Жалко, что я здесь сейчас. А так бы тоже пошел на рыбалку. Ну ладно, пишите, ставьте лайки, подписывайтесь. Ваш дед. До встречи 9 мая. День Победы. Я вас буду поздравлять. Пока.